Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Борецкая улица, дом 6. Смотрите, сколько у нас тут сегодня дворников. Убирают снег. Ночью снегопад был. Ну, правда, какой снегопад, если все равно вон трава виднеется на газонах. Но, тем не менее, что-то выпало. Обновило, так сказать, снежный покров. И вот, дворники сегодня у нас тут собираются. Дружные бригады. Видели мы и больше снега. Вот, а я сейчас дал Тихону с утра. Тихона я полечил немного. Дал ему вот это вот средство. Альбен С. Противогельминтное. Так, Саночка мне посоветовала. Спасибо ей большое. Вот Тихон сейчас потихонечку отходит, да? Вот, если у вашу кошку или там вашего питомца замучили глисты, ну вот эти вот особенно белые червячки, которые аскариды, вот, покупайте вот такой альбинес. Вполне себе такая хорошая штука. Вот, а я, кстати, вчера нарядил уже елку. Вчера к Анютке ходил. После как пришел, поздно, ночью нарядил елку. Вот такие вот дела. Вот сюда вот шарик повесил. Вот, сегодня на календаре 16-е. Да, Тихо? Ну что, Тишка, как ты себя чувствуешь, а? Прям ему растворил в водичке эту таблетку и со шприца дал ему. Вот он сейчас потихоньку переваривает. А эти твари там, наверное, внутри зашевелились. Ну ничего, мы нанесем им удар. Кстати, вчера бабушке сделали операцию. Ей удалили ногу. Да, все-таки удалили, потому что у нее начинал гнить палец. Пошло на остальную ногу вот это заражение. И если бы не удалили, то, возможно, она бы мучилась. И мы потеряли бы бабушку. Но слава богу, бабушка вынесла операцию, благополучно перенесла ее. Вот, сейчас она отходит там в операционную. Мама вчера звонила. Но сегодня мама идет договариваться по поводу операции деду, которую она хочет сделать. Ну, тоже где-то в ближайшие недели. Вы знаете, как легко меня выманить из дома? А очень просто. Вот достаточно, чтобы начался вот такой вот снегопад. Посмотрите, какой у нас в Петербурге снегопад. Зима. Обожаю. Я вышел погулять. Тут у нас в парке в нашем. Вот в этом. Вот. Ну, я, конечно, сейчас планирую не только здесь погулять. Я дойду до улицы Димитрова. И по Димитрова дойду туда. До исторического центра бывшей деревни Купчино. Вот, тут же когда-то деревня была Купчино. И вот я хочу дойти до самого сердца этой деревни. Ну, конечно, этой деревни Купчино уже не существует. Как вы знаете, Купчино — это сейчас исторический район Санкт-Петербурга. Вот. Но я хочу посмотреть именно вот ту местность, где была эта деревня. Вот. Давно уже планировал эту прогулку, и сегодня, надеюсь, я туда дойду. Вот, посмотрите, какая красота. Все засыпает. Все засыпает снежком. И люди гуляют, и собаки. А вот мои елочки, к которым я люблю приходить. И снежок так хрустит под ногами. Приятно. Мы с мамой решили, что я все-таки не завтра поеду, как планировал, а я буду брать билеты на воскресенье, чтобы в понедельник быть в Иванове. Ну, потому что деда кладут на операцию в понедельник. Ой, тьфу, 22-е. Это
будет вторник, по-моему. Вот, бабушка тоже, если все хорошо, дай бог будет, ее тоже должны выписать где-то к понедельнику. Ну и, соответственно, мама будет опять заказывать машину, опять нанимать работников, чтобы они ее доставили до дома. Довезли, помогли затащить. Вот я уже медленно, наверное, приближаюсь к улице Димитрова. Снег. Тут вот текстиль из Иванова рекламирует, а там сзади мужчина сейчас прошел. А я иду по Димитрово. Уже подхожу к Купчинской. Смотрите, какая тут коровка стоит. А это вот сквер имени Димитрова. Здесь памятник, стела вот этому Димитрову, выдающемуся болгарскому и международному коммунистическому деятелю. Вот такой. И герб какого-то, видимо, болгарского города. Вот в честь этого Димитрова и названа эта улица Димитрова. Вот, а я сейчас вот сюда заверну и попаду в сердце исторического Купчино. Какие фонари красивые. Елочки. Трамвай заворачивает на Купчинскую. И оттуда трамвай едет. Зима. Красота. Вот он, исторический центр бывшей деревни Купчино. Такой вот пустырь между домами. Кстати, здесь раньше, по-моему, было кладбище на этом месте. Вот, кстати, вот эти все дома, они построены как раз на кладбище. А вот там вот пруд. Вот мы сейчас сюда подойдем. Там пруд будет. По-моему, он даже является частью реки Волковки, которая раньше протекала в этих местах. Потом эту реку выровняли и превратили в канал, который вот там вот вдоль вот той железной дороги протекает. Тут вот, кстати, железнодорожная ветка Витебского направления идет. Вот она там. Вот такой вот Купчинский пустырь. Здесь раньше дома стояли, кладбище было. Ну, в общем, вот так. История пропадает на наших глазах. Ну вот хотя бы пустырь сохранили. А вот и сам пруд. Но сейчас он, естественно, под снегом. Вот его замело полностью. Теперь я вышел на Белградскую улицу. Вот она, железная дорога, и вот троллейбус, на котором я недавно ездил до Московской площади. Вот, и дальше я держу путь по Белградской улице. А вот это вот, кстати, вот она, светится вот там, возле железной дороги. Это платформа Проспект Славы, которая раньше как раз была станцией Купчино. После того, как станция Купчино, собственно, другая, появилась вот там, возле метро Купчино. Вот такие вот перипетии истории. Тут у них тоже какой-то дом быта.